Вы смотрите актуальное интервью, в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. В рамках рабочей поездки в Чурапчинский УЛУС глава Якутии Айсан Николаев вручил чурапчинским сельхозпроизводителям ключи от новой техники. 13 хозяйств района получили 15 машин. По валовому производству продукции сельского хозяйства Чурапчинский УЛУС входит в число 5 районов-лидеров в республике. Там производят более 6% сельхозпродукции. Как отражается обеспеченность техникой на кормозаготовительной компании? Об этом и не только поговорим с гостем. В нашей студии заместитель председателя правительства республики Михаил Никифоров. Михаил Викторович, здравствуйте. Здравствуйте. Вот как наличие современной техники отражается на плановых показателях агрария? Ну, конечно же, энергонасыщенная техника, которую мы в этом году приобрели, она очень эффективно влияет на производство сельхозпродукции. Это больше площадей, это больше производительность, это больше площадей не только в зерне, но и в картофелеводстве, в растениеводстве и так далее. Поэтому здесь бы хотел бы отметить, что мы сегодня приобретением энергонасыщенной техники, вообще новой техники, сделали качественный значок в развитии аграрного производства наших сельхозтоваропроизводителей. Вот какие еще районы получили господдержку в виде сельхозтехники? Ну, сегодня бы я хотел бы разделить на два таких направления. Первое – это поддержка наших сельхозтоваропроизводителей оказана приобретением лизинговой техники. Мы с бюджета предусмотрели порядка 80 миллионов рублей. И здесь муниципальное образование пошли навстречу, тоже со своей стороны обеспечили финансирование, и плюс сельхозтоваропроизводители. Здесь пропорция получилась таким образом, что половина, значит, по лизинговой технике у нас получилась такая ситуация, что мы на 5 лет заключили лизинговые договора с лизинговыми компаниями. В большинстве своем это Росоклизинс. Мы имеем с ними соглашение правительства республики. И на 5 лет, значит, 80 миллионов рублей, а всего договора заключили на 260 миллионов рублей. Это касаемо первого платежа и плюс доставки данной техники. В пятилетний срок мы должны все эти вопросы закрыть. Порядка, значит, мы получили 19 штук техник. Энергонасыщенные техники, это зерно-бурочные компании, картофелебурочные компании, мощные трактора, ну и плюс гибридные такие посевные комплексы. Поэтому это очень хорошо. Второе направление – это у нас кормопроизводство, программа кормопроизводства. Здесь мы, значит, с муниципалитетами наравне проработали данный вопрос. Порядка 175 миллионов было профинансировано со стороны бюджета республики, со стороны Министерства сельского хозяйства, и 181 миллион – это муниципалитеты и сами сельхозтоваропроизводители. Получилась, значит, пропорция 50, порядка 50% со стороны бюджета, порядка 20-22% это муниципалитеты, ну, оставшиеся сейчас есть и сами сельхозтоваропроизводители. И здесь мы практически приобрели 156,9 единиц техники. В 19 муниципальных образованиях, это все сельхозрайоны Заречных, Вилюйских, центральных районов, плюс город Якутск, Тампонский район, значит, Верхоянский район и даже город Алдан, то есть Алданский район. То есть по сравнению с прошлым годом финансирование увеличилось порядка на 75 миллионов рублей. В этом году, еще раз повторяю, это качественный скачок, поэтому нашим сельхозтоваропроизводителям в этом году в отношении приобретения техники очень повезло. Стараемся и в текущем году, в последующих годах эту практику продолжать. Ну, не секрет, что сельскому хозяйству уделяется особое внимание, да, вот в самом разгаре сейчас сенокосная страда, вот какие планы ставились перед хозяйствами, как идет работа, вот сказывается ли погода на заготовке сена? Ну, во-первых, хотел бы ознакомить с планами. У нас 459 тысяч тонн планов с заготовки сена, порядка 23 885 тонн силоса и 12 876 тонн сенажа. Ну, сегодня ситуация с травостоем по всей республике в принципе неплохая. Мы по всем муниципальным образованиям провели такой, значит, мониторинг. Здесь, конечно же, есть определенные моменты в некоторых муниципальных образованиях, особенно это погодные условия и дожди помешали, по крайней мере, в начале кормозаготовительной кампании. Но
В принципе, в конце, значит, кормозаготовительной кампании планируем в основных муниципальных образованиях заготовить сено на предстоящую зимовку, но есть ряд улусов, где у нас есть проблемы. Это Кобельский район. Значит, это Вилюйский район, это Горный район, частично Верхневилюйский район, ну и северные районы, это именно Батантайский и частично Верхоянский. Но, в принципе, еще раз повторяю, Травостой в принципе неплохой. Это в основном дожди и прошлогодние вот эти паводки сенокосных угодий, они сегодня же остаются тоже актуальными. Поэтому в некоторых муниципалитетах сегодня остается актуальным в том, что они могут не выполнить план, и здесь мы тоже будем планировать оказать содействие в организации, значит, мобильных бригад, первое. Второе, в организации, если вообще недостатка, то из других дальних участков перевозку сена конкретным хозяйствам. Вот, а будет ли продолжена практика, например, закупа из соседних регионов? Или все-таки будем пытаться справиться своими силами? Нет, значит, естественно, даже в прошлом году, когда у нас ситуация была намного хуже, мы вышли из этой ситуации достойно. Все сено, которое было приобретено, это было внутри республики. То есть мы, значит, вышли из этой ситуации своими силами. Но в этом году, еще раз повторяюсь, Травостой неплохой, поэтому практика приобретения кормов извне республики в этом году не планируется. Удалось ли вот животноводам сохранить поголовье скота после прошедшей зимовки? Я бы хотел сказать, что даже с учетом даже не прошлогодней, а у нас 2 года было очень экстремальных летних сезона, засуха позапрошлом году, в прошлом году больше дождей много было. Значит, конечно же, она же отразилась на наших сельхозтоваропроизводителях. Сегодня поголовье по сравнению с прошлым годом крупного рогатого скота на данный момент меньше практически на 6%. Общее поголовье крупного рогатого скота, а по поголовью коров у нас порядка меньше 4%. Порядка 4%, то есть она отразилась. Сегодня по лошадям ситуация тоже чуть-чуть сложновата. Значит, поголовье по сравнению с прошлым годом порядка чуть меньше 5% меньше, чем в прошлом году. И выжеребка кобыл у нас составила всего порядка 49% по итогам, значит, вот весеннего сезона. Это, конечно же, отразилась ситуация. Здесь мы промониторили, в основном у нас уменьшение пошло вот среди личных подсобных хозяйств. Личные подсобные хозяйства здесь, конечно же, чуть-чуть, конечно же, подкачали, но при всем при этом основное наше хозяйство, это крестьянское фермерское хозяйство, организованные формы хозяйства стараются, в принципе, держать поголовье на уровне. Но надеемся, что текущий год с учетом подготовки кормозаготовительной кампании, подготовки к зиме, надеемся, ну, по крайней мере, приостановить падение поголовья, значит, сельхозживотных в текущую зимовку. Ну вот какие виды господдержки получают сельхозпредприятия региона? Вы знаете, поддержек очень много. Ну, то, что сегодня вот было высказано в начале интервью, это поддержка приобретения сельхозтехники на основе лизинга и по программе кормозаготовки, это первое. Второе, мы оказываем, значит, такую поддержку, как строительство животноводческих комплексов. Это в первую очередь строительство по программе, именно строительство. Второе, это грантовая поддержка, значит, в части крестьянских фермерских хозяйств. И у нас еще грантовая поддержка есть, значит, по линии федеральной и совместной региональной, называется агростартап. То есть здесь наши сельхозтоваропроизводители участвуют в конкурсах, выигрывают определенные, значит, финансовые, как бы, средства, получают субсидии и, значит, строят свой бизнес именно в аграрном секторе для расширения своего производства и начала своего производства. Далее оказываем содействие, значит, по субсидированию конечного продукта. Вся республика знает, что сегодня субсидия на молоко составляет 60
рублей на 1 килограмм. Значит, наличные подсобные хозяйства, субсидирование коровы у нас 37, повысилось с 35 до 37. У нас повысилось субсидирование кобыл организованного форм хозяйства с 3,5 до 5 тысяч рублей на одну голову. Ну и в дальнейшем у нас еще строительство, значит, изгородей, овощехранилищ, зернохранилищ и так далее. То есть по очень такой широкий спектр поддержки наших сельхозтоваропроизводителей. И здесь бы хотел бы отметить, что в общей сложности на субсидирование наших сельхозтоваропроизводителей в муниципальное образование мы отправляем порядка более 7 миллиардов 200 миллионов рублей. Это по сравнению с прошлым годом на 16% больше, чем в 2022 году. Поэтому здесь поддержка очень существенная. Ну вот насколько сегодня якутяне обеспечены сельхозпродукцией местного производства, наверное, это главный показатель, да, успешности аграрного сектора. Ну, как здесь сказать, даже в советское время, конечно же, сельское хозяйство, она субсидировалась со стороны государства. Если мы в прошлом году, значит, программа сельхозхозяйства составляла порядка 13,7 миллиардов рублей, то валовый выход продукции сельского хозяйства равняется 28,8 миллиардов рублей. То есть на каждый вложенный рубль со стороны государства порядка 2,2 рубля у нас получилось продукции сельхозпродукции. И этот рост по сравнению с 2022 годом составил порядка 1,2% с увеличением. Большой, небольшой, но это рост. С учетом, значит, тех природных аномалий, которые были в 2 года. Да? Но при этом, значит, в текущем году у нас финансирование, как мы сказали, в начале года уже 14,2 миллиарда рублей сельхоз, значит, программы. И планируем порядка более 30 миллиардов рублей уже в этом году увеличить валовый объем продукции сельхозпроизводства. При этом по итогам 2022 года у нас обеспеченность населения мясной продукцией составила порядка 27%, по картофелю 61,5%, по молоку 54,5%, с овощами у нас чуть туго, где-то порядка 36%. Но задача у нас стоит с каждым годом увеличить объем продукции и обеспеченность нашего населения именно местной сельхозтоваропродукции. Вышел закон, значит, о развитии местного производства, правительство утвердило и Илтумен утвердила вот буквально на весенней сессии, поэтому с учетом, значит, выхода этого закона мы, конечно же, планируем, значит, в части производства сельхозпродукции, конечно же, сделать свой такой определенный качественный скачок. Ну что ж, Михаил Викторович, будем надеяться, аграрный сектор продолжит рост, направится заниматься сельским хозяйством больше молодежи. Спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Желаем дальнейших успехов в работе и до блага нашей республики. Спасибо. Я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.